Après le retour, c'est l'autre. La distance que vous comprenez, c'est ça. Ça. Et puis ça, donc, voilà. Ok. Allez, c'est parti. Tranquillement. Là, on va tourner. Attention à faire à droite. L'idée, c'est d'être bien droit et c'est plus. This is a wrong position towards the feet. Stay like this. This is not right. You must stay stand. And watch face to face. Okay? Allez! Drugoy! All the time we make. First is one, second is the other one. Sometimes I watch someone with the telephone there or with the camera. Please, that's a great take out. If you want to make a video, stay there for make a video. If you want to make a training, make a training without video, without camera. Who make? It's dangerous. Without. Because nobody. No. Say. We don't want to have people like. Значит, по поводу. Кто-то держит телефон в одной руке, кто-то камеру в другой и начинает работать. Нет, говорит, сейчас это простые упражнения, потом мы будем брать захваты, поэтому он попросил. Если вы хотите делать видео, тогда становитесь в стороночке, да, и занимайтесь только видео. Если вы хотите пробовать и работать, тогда просьба отложить там телефоны. All video is free. All video is free. We give to everyone free. Is in the Russian web free. Все видео, оно будет абсолютно бесплатное, и оно будет на веб-сайте выложено. Okay. Поэтому вы можете там, если что-то нужно будет интересно. Okay. Чтобы не было такого, чтобы в одной руке камера взять телефон, потом еще надо это куда-то бросать там в сторону. Работа не получится. Больше никто на следующий. Вы. Журнал, пожитон, адвад. Телефон. Я на фасаде. Телефон, я падал до сетчатки. But watch before start all the time he turn on his favor side. Мате, то есть все время поворачивается. If I'm right side, this is my favorite. Okay. In this case, when we move, I'm right side. This is my favorite side for turn. In this case,
He turns all the time on his favor side when he's easy for him. When you move like this, if you turn like this, it becomes difficult. Yeah. In this case, it's more easy to turn like this. Okay? Поворот, ребята, поворот через вашу удобную сторону. Да? То есть если вы двигаетесь в эту сторону, то вам удобно поворачиваться сюда. Если вы двигаетесь в левую сторону, то вам удобно поворачиваться сюда. Okay. Вот так это. Okay. Must turn all the time in this side. All the time is in this way. Все время сзади его оббегает, да? То есть okay. Never pass. Догонять, стараться догонять. Never pass in front to him. Okay. All the time is on his back. Все время. It's really difficult to find a time for pass there, no? Очень тяжело, чтобы туда зайти с той стороны, очень тяжело забежать, да, понимаете? In this case, when you move there, I turn on this way. Because this is easy for the kids. Это просто для детишек. Okay, because they make confusion immediately, no? In this case, when we go there, it's easy to turn like this. When we go there, it's easy to turn like this. Okay? Понятно, да, то есть, как я объяснил, в такую сторону удобнее разворачиваться. Первый начинает поворачиваться Тори, да, вы должны, тот, кто ведет, он делает поворот, и Уке должен его быстро оббежать и догнать его, то есть не за ним, а должен развернуться и за ним в этот же ритм снова поймать. То есть как только Тори делает поворот, Уке за ним и сразу же с ним начинает двигаться. Ай, другой. В другую сторону, да. В другую сторону. It's not important to make one or two or three steps before you use Ashi. You can do also in each step, no? When he arrives there, you go, you can do hop, hop, two or three times. You can jump if you want, but the idea is one or two or three steps and touch one. Et donc, si je suis là, c'est pas bon. Si je suis là, on va pas. Okay? Il faut que je réutilise, voilà. Если вы будете сзади или спереди стоять там, да, вот партнера дистанция будет неправильная, то будет неудобно сделать. Поэтому нужно выбрать дистанцию. Для этого один-два шага нужно сделать для того, чтобы поймать правильный ритм и встать с ним на одной линии, для того, чтобы была хорошая партия. Также стойка, да, все это мы сохраняем. Remember what you said yesterday, no? This is not possible to catch. In this case, if I'm here, it's impossible to have a power, no? Also, if I'm here, how is possible to have power from here, no? I must find the right position in front. Вы должны правильную позицию выбирать для того, чтобы правильно использовать свою силу. Ай! Поменялись! Поменялись, второй номер. Стоп! Лопатами должны все время касаться стопами, да, то, чтобы не прыгали, не отрывайте вверх. Все время скользите по лопатами. Окей. Окей. Exactly in front for big conditions. L'exercice qu'on a fait avant, c'est simple. C'est pour trouver la posture, la position. All exercise what we've done before in the movement, it's just for understand. It's not stand on the leg, but a little bit flexed. And also, when we move, we must absorb all the time. And we must find a timing to confront our sparring. Все время, да, когда вы делаете предыдущих упражнений, в том числе, вы должны помнить о том, что у вас должна быть
должны быть мягкие достаточно ноги, да, то есть расслаблены так, чтобы они пружинили. Когда вы перемещаете, ваши стопы должны все время скользить по татами. То есть вы не должны отрываться, не должны выпрыгивать. Это не прыжки, это неправильно. Именно скользящий шаг. Да. Скользящий, и потом выход на правильную позицию, на правильную шаг, для того, чтобы потом сделать. И не поворачивай. Да. Front. То есть должны стоять ровно к нему лицо. Еще! Еще разочек. Окей. Да, я пока не шур, я подпивай, дальше на мой дочь, чтобы вот такой короткий сделать. Он активно на всю солнце, все, да, первый. И тот его. Очень плохо. You must think about kuzushi. In this case, it's not just go in, but try to pull. Вы должны вспомнить о кузуши, о введении равновесия. Да, о том, что вы должны притягивать его и после этого делать пуль. Или масфил. И должно быть ощущение, что его вытягивает на носок, да, сюда, на шаге он должен выходить. Окей. Okay. 3-2, потом. This is clear. It's not for the beginner, because they must know already what is Ikmasyoi, what is Marapisyoi, because if you start to do this exercise before, it's impossible. In this case, before you must teach the attack, and then you arrive in this. Понятно, да, что это упражнение не совсем для начинающих, да, это уже для тех, кто уже понимает, как делать поворот, как поворачивать. Да, сейчас просто мы продолжение перемещений, Жан-Пьер добавляет еще какие-то комбинации в ногах. То есть до этого периода уже детишки должны знать, как подворачивать, как разворачивать, как вытягивать, это должно уже быть. This is like a warming up exercise. Это как... Already the knowledge to make soya, right? Как разминочное упражнение для тех, кто уже с этими приемами знаком. Okay. Now with a classic grip. Теперь с классическим захватом, да? Все время вы меняете захват. У вас получается правый-левый. Должны давить. Как только к вам разворачивается, вы ложитесь на него грудью и начинаете давить его. Это для того, чтобы стойку. Если вы плохо будете стоять в ногах, то есть он будет сталкивать, да? Поэтому для того, чтобы устойчивое положение было здесь. Окей? Заблокировать вашего парня. Давай! На позицию. На позицию des pieds. Ширина плеч, да, должна быть. То есть это правильная стойка. Смотреть взгляд вперед, не вниз. Ma position c'est ça et ça. C'est pas ça. Sinon je tombe. Ok? Non, не давить надо. Voilà, ma position est là. Mon corps est droit, mes pieds sont appuyés. Et mon regard est là.
Окей? Давай! Donc, je bloque ici, je contrôle, je descends, ok, ok, pousse, je donne ses bras, je descends, je vais même passer du même ici. Make attention to who drives the other, make attention to arrive really close to the man, because it's really dangerous to... Тот, кто делает... Будьте очень внимательны, потому что очень близко намажут. Okay. Да? Здесь сначала заблокируете, потом берете руку. Партнер сразу протягивает, да, руку? Okay. И потом аккуратненько складываете его, становясь на одно колено. Не забывайте про контроль. Быстро. Контролируйте и вращайтесь. Давай! Все время вы должны следить за тем, что Тори должен все время создавать движение, да, то есть которое делает. И он также должен делать бросок, да, когда вы делаете. Now we show what is on the start people, also for the more для начинающих совсем, для детишек вариант падения, который им для начала даваться, да, вот в этой ситуации, как они должны начинать падать. С обшагиванием. Okay. Такой безопасный вариант, без сильного падения. Контроль, pardon, excusez-moi. C'est important, c'est de contrôler toujours. Здесь обязательно также контролировать. Je ne peux pas lâcher, c'est moi qui contrôle. Ok? Et il va jump all the time the leg. Je dois passer. Понятно, да, с обшагиванием одной ногой, потом второй заносит сюда и мягко падает. Мягкое падение. Это прям для со всех начинающих, кто только начинает падать, кто еще не может большую, высокую страховку делать. Тот начинает делать таким образом. Don't forget, don't мы start with это делать не будем, да, чтобы просто запомните себе, отложите, что перед тем, как вот мы делали предыдущий вариант, для тех, кто боится падать высоко, чтобы не было проблем, вот таким вот образом можно начинать их мягко готовить, а потом же постепенно переходить к более высоким и сильным броскам. Okay. Monsieur Oskada et moi-même, on a expliqué qu'il fallait être relâché. Ok? We explained yesterday about we must be relaxed. Ok? Le contrôle s'effectue sur les mains. Вы должны быть, да, расслаблены. То есть, то же самое. Не должны напрягаться. Le principe ensuite, c'est de maintenir ce бras à l'horizontale pour ensuite venir ouvrir le bras gauche sous la. Руки. Лева. Руки. Правая. Левая рука, правая рука. В противоположных направлениях идут. La position. C'est facile, il y a une ligne ici. Donc moi je ne dois pas la franchir cette ligne. Je ne dois pas venir ici. Не надо подходить слишком близко к партнеру. Вывели из равновесия, то о чем говорили вчера, то же самое. Принцип такой же. Ok, et ma posture, c'est, ce sont mes jambes qui travaillent. The work is from the leg. More power comes from the leg. Sure, it's a position, it's a block, but then it's a leg pull-up. Сила будет идти от ног. Для того, чтобы сделать бросок, вы должны ногами хорошо сработать.
Естественно, что есть кудуши, есть работа руками, да, но основная работа выполняется за счет поднимания ногами. All the time, when we have a chance to watch different people, no, different high-level people, but you see, there are never exactly the same style of technique. There are not just one version. Okay, in this case, in judo, nothing is exactly just this. This is just for him, for you, for the other one. You can make some adaptation on this. Okay, the concept is to create a kudushi. This is the first, the main task. Then it's a personal interpretation about if it's tall, if it's small, if it's big like this, or if it's slim. Это напоминает о том, что вы должны всегда помнить, что в дзюдо нету вот прям такого точного, да, там канонического, что называется, исполнения, что только так и по-другому никак. Такого нет. То есть есть основная идея выполнения приема, а дальнейшие, как бы, да, и варианты, и стиль исполнения, это зависит от самого человека. И даже люди высокого уровня, там, и спортсмены, и тренеры какие-то, да, которые проводят семинары, у всех есть как бы свой стиль, свои какие-то особенности. Поэтому постарайтесь не искать различия и не делать на этот правильно, этот неправильно, а найти наоборот общее. То есть это основная задача. Вы должны понимать общую концепцию и смотреть уже просто особенности. Потому что кто-то большой, там низкий, кто-то высокий, худой, у них, естественно, будет в их технике исполнения техника исполнения будет отличаться. Это не значит, что один делает правильно, другой неправильно. Да? Also, when he said you need to go in, you must pull up. This is also one version. It's not just this. You can go also deep, sure. If you are so fast, then you can go deep and you can have a really good throw. In this case, it's up to you all the time. Take one piece from him, one piece from him, one piece from him, and create your collection. То есть сейчас вот, когда Жан-Пьер сказал, что не подходить к нему близко, это не значит, что только так, да, делается. То есть все остальное ошибка. Естественно, есть варианты, когда вы и глубоко входите туда внутрь. Если вы успеете это сделать быстро, хорошо, то у вас получится хороший прием, если вы вошли глубоко и противник оказался на спине. Да? Но идея в том как раз, что это один из вариантов так делается, один из вариантов так. И ваша задача взять кусочки у одного, у второго, у третьего и потом как бы сделать какой-то, может быть, свой, создать свой вариант какой-то, да, или выбрать для себя оптимальную вариацию того или иного приема. Now we try to do this. Давайте сейчас мы будем пробовать как раз вот этот вариант. То есть выведение, подход и без... We do also. Смотрите, пожалуйста. Тоже неправильно. То есть сейчас он ошибки демонстрирует, которые есть. It's possible because stop. Внимательно на позицию ног, да, как ноги переходят. Посмотрите, пожалуйста. То есть вот это тоже правильный вариант. Там есть несколько вариантов, да, которые вы делаете. Просто так, чтобы не заваливаться, не отходить сильно в сторону. Основная задача занять правильную хорошую позицию. Устойчивую позицию. Центральная линия, да, посмотрите приемы. Если вы стоите по отношению к центральной линии, стойте ровно. One is just in front and you turn immediately. The other one is this balance on this way. Это два варианта, которые можно делать. То есть один вариант, когда вы разворачиваетесь фронтально по отношению, да, к движению. Второй вариант, когда вы немножко выводите в сторону по отношению к первоначальному движению. Тут немножко по-разному работают ноги. Первый вариант.
n'est pas la peine de. Non, c'est тоже позиция стоп. Вы стоите на ногах. На передней части стопы, конечно же, да, то есть не на пятках, на передней, но не должны стоять на носках. Это неправильно. Вот и фоли душой. Two different styles, no? Разницу, посмотрите, да, то есть насколько глубоко нога отшагивает. Хорошо? Хорошо. Отлично. Давай. Direction du pied, je pousse, ça va, ça va. Проблема? Yes. На отшагивание работа. После кукушек внимательно следите за тем, как поворачивать. Натурель! Да? Естественно, все было. Ай! Али-али! Oui, oui. David. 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 Ah. Et moi. Et toi. Tu peux ici. Ok. J'ai 4 personnes différentes. Разный вес. Одна и та же. Одна и та же.
one big bag, no? With it, I'm going to put it down. The other one, we will stand, because the same problem, the position is the same. Поведение из равновесия одинаково во всех случаях, принцип выполнения одинаковый. Разница в том, что нужно адаптировать свое тело под рост или вес партнера. Да? То есть, соответственно, под высокого меньше садится, под низкого ниже садится, все остальное остается. No, no. Сейчас 5 минут перерыв и потом следующая часть. Первое упражнение. Еще раз, да, вспоминаем. Опорная нога у вас становится, да, то есть передняя нога становится на треугольник, да, соединяющий стороны, то есть его ноги и передняя нога, да, вашего партнера. Получается, после этого вы начинаете вытягивать руками, и задача подтянуть его к себе, то есть так, чтобы его грудь легла на вашу грудь. Не к нему подтянуться, а наоборот его вытащить сюда, так, чтобы его корпус, его грудь, грудь, да, пришла. Если вы будете просто одними руками тянуть, то тогда вы будете себя подтягивать к нему. Поэтому вы должны использовать силу ног. Упереться в татами ногами и от толчка, да, использовать. Толкаетесь ногами и потом это переводите все наверх. Давайте вот это немножко поделаем, вспомним вчерашнее. Это одно из базовых упражнений, которые вы должны, ну, которые нужно знать и уметь, потому что здесь на этом упражнении основано очень много приемов, и если его хорошо делать, то это может являться хорошей подготовкой для многих приемов, вне зависимости от веса, там, да, роста человека. 今度は今は止まった状態でやりましたけども、今度は動きの中で今引き出しをやってみます。Теперь следующее. Сейчас мы сделали на месте. Теперь то же самое в движении. Себя вытягиваем, да? Чуть-чуть от шаг разрываем дистанцию, отсюда вытягиваем, опять снова разрываем дистанцию, оттягиваем. Ишнули сагари нагара, сагатта шито лёгашки татами о кетте, лёгте ва вытягиваем. Отшагивая назад, да, упираясь обеими ногами в татами, толкаемся, выталкиваем и вытягиваем его, переводим эту силу в руки, дальше переводим. Кону уроки ができると, сагиодо Джампиэль на ятте,
Если хорошо делать это упражнение, любой из тех приемов, которые делал, ну, Жан-Пьер до этого свой наги показывал, и вот перечисленные дальше техники, тая, тощи, харай, гоши, учимата, все эти техники, они как раз как подготовка для этих техник, очень хорошее упражнение. Давайте от стены к стене попробуем поделать это. Там на той стороне меняемся ролями. Посмотрите, работа уке. Я уке, он тори. Когда вы двигаетесь, вы не должны идти на него. Это ошибка. Так нельзя двигаться. У него нет никакой работы. Уке. Сила была. Поясница, ноги, позиция и... Давайте, там... Это очень важно, да? Работа уке очень важна в этом упражнении. Давайте. Ребят, перед тем, как на следующее объяснение, еще раз напоминаю, да, пожалуйста, камеры, большие камеры профессиональные, не загораживают. Это для нас же будет работа, на наш сайт будет выставляться видео. Очень внимательно, не перекрывайте, следите по сторонам. Очень важно использовать ноги, да, колени. Колени должны быть как пружинки, да, то есть мягкие. Не разваливаться, вы должны стоять. Как тори, так и уке. Тори при отшаге, да, он должен отсюда, у него вы сгибаете. Используйте всю силу ваших ног, да, отсюда. То же самое уке. Отсюда дает небольшое легкое сопротивление, тонус, да, для того, чтобы было с чем работать. Это очень важно. И помните, да, о том, когда вас выводят из равновесия, как вы должны свое тело держать. То есть вы не должны здесь разваливаться. То есть когда идет выведение из равновесия, ваше тело также, да, то есть угол, спина, вы должны все это контролировать, чтобы у вас не было такой вялости. И со временем, да, то есть когда вы осваиваете движение правильно, да, реакцию, правильное движение, можно усиливать, да, со стороны уке усиливается сопротивление, да, чуть-чуть больше выпускает. И тогда это очень хорошая тренировка и для тела в том числе, когда нужно будет больше усилий, больше скорость, да, прилагать. Это очень хорошая тренировка для тела. Это не очень, ну, не просто тянуть, да, потому что сейчас такое сопротивление, плюс вес тела как бы чуть-чуть назад, да, и отсюда, когда вы начинаете тянуть, прорабатывается все тело, и ноги, и спина, и верхняя часть, да, корпуса, все работает оптимально. Еще по работе тори. После того, как начинаете, да, всем корпусом, всей вашей силой вы начинаете, да, использовать направление вперед, по диагонали вверх, сюда вытягиваете. И постарайтесь обязательно разворачивать вашу кисть, ваше запястье. Для того, чтобы вытягивать, у вас должен быть образ, что вы хотите этой рукой вытянуть его вперед, туда вверх. Вот этот образ в голове держите, и отсюда работаем. Теперь то же самое делаем. Теперь уке чуть-чуть побольше сопротивляется,
большим усилием, да? И теперь то же самое делаем с большим усердием. И вот этот имидж обязательно, да, в голове держите. Имидж. Ну, нормально получается. Хорошо. Вот вопрос сейчас как раз тоже. Вчера был вопрос, сегодня вопрос. По работе Цурите. Как работает Цурите? Выдергивать. Ловить рыбу. Выдергивать. Это Это неправильно. Также должны вытягивать, если вы сверху даже взяли захват, если у вас высокий рост, и вы взяли захват сверху за уширери доли, да, взяли, то все равно рука должна тянуть вверх. Также вытягивайте. Давайте еще раз это поделаем. Так, ну, понятно, что тяжело, но надо доделать. Правильно. Теперь давайте перейдем к техникам уже непосредственно. Теперь с техниками, в которых используется вот это движение как раз. この今基本的には先ほど言ったようにトライアングルの頂点に1歩目を置いて、こう引き出して入りました。これ少し浅め、相手の右足に近いところですね。少し浅めに入って。 Чуть-чуть смещаемся в сторону, да, ноги, правой ноги в данном случае. Теперь то же самое, еще немножко помедленнее. Потому как использовать свое предплечье, куда она работает. Куда работает? У вас был вариант Аятоши. Да, вот то, что раньше было, он показывал, сейчас это базовый вариант, который существует. Посмотрите. Локоть ведет. Ну, в направлении подмышки, да, вашего партнера. Это базовый вариант Аятоши. Но многие людей есть, которые это немножко сложновато, они начинают внутрь его вкручивать. Это то же самое. То есть здесь нет никаких проблем. Можно и так делать. Он посмотрел сейчас, и некоторые люди делают туда, входят. А, это больше на свои ноги похоже. Аятоши делается, да, немножко от средней линии тела противника, чуть-чуть в сторону уходите, видите? Должны оказаться чуть-чуть сбоку, но не очень далеко. Это в голове сейчас у себя держите, и еще парочку минут давайте попробуем поделать. Yes.
То есть вчера Агата-сенсей говорил о том, что вот используя это движение хикидаши, вы можете много-много разных техник показывать, да, делать с этим движением. Но почему он начал с таятоши? Почему это первый прием? Потому что для детей гораздо удобнее, да, делать это движение и потом ставить свой баланс, да, широко расставив ноги, удобно держать свой баланс, да, баланс своего тела, и контролировать после броска своего противника. Самый оптимальный вариант. Поэтому он как бы начинает обучение детей именно с этого приема. Очень важно помнить, что в дзюдо, когда вы начинаете обучать либо детишек, либо, ну, просто начинающих, да, кто-то может быть взрослый, там пришли там не совсем дети заниматься. В дзюдо самая важная вещь — это, как сказать, сохранность, да, то есть безопасность. И поэтому очень важно, чтобы люди, приходя в дзюдо, не травмировались прямо с самого начала, потому что практики мало. 受け身が十分にできるようになって、しかも昨日から、まあ今日も今まで、いろんな動きをしてきましたけど、そういった動きがスムーズにできるようになって、初めて例えば、これからやるしまった、仮腰払い腰のような片足で立って相手を鼻上げずに難しい技を、こうできるようになります。 Такой навык, вырабатывается навык падения, уже после этого переходить к тем приемам, таким как харай-гоши, учимата, тогда и в них они будут уметь правильно падать, потому что они более сложные. Ну, понятно, да, в том, что тори меньше контроля, потому что на одной ноге стоит меньше баланса, и они такие более опасные с точки зрения даже падения для того, кто для уке. И поэтому очень важно, чтобы он уже был готов к этим приемам. あまり柔道の経験のない子どもたちにとっては片足だけで自分のこのバランスを維持するのはすごく簡単なことではありません。 Для того, чтобы то же самое, да, дети, когда начинают изучать броски, такие как учимата, харай-гоши, да, где у вас есть на одной ноге прыжки, очень важно тоже, чтобы они нарабатывали простыми движениями сначала умение стоять на ноге и двигаться, вот как сейчас сенсей показывает упражнение. Очень тяжело, потому что в этом движении, когда вы стоите на одной ноге, вам нужно свой вес держать. Еще когда вы подбиваете противника, еще на вас наваливается вес противника, да, оказывается на вас. Поэтому это движение очень сложное с этой точки зрения. И перед тем, как перейти к учимата, сенсей покажет два упражнения, самостоятельное упражнение для подготовительное упражнение для этого приема. Сейчас он будет использовать партнера, но вообще можно использовать стену. Кладете руки, делайте махи. Это как учикоми, да, только на мах ногой делайте. Давайте поделаем. Голову не поворачиваем, да? А там сенсей ва, а там кону... あ、今はただ足上げるだけの打ち込みです。実際に相手に技をかける場合には、こちらです。конечно, когда я делаю технику, я поворачиваю голову, но сейчас я просто слежу за ногой, это только для маха ноги, поэтому сейчас не обращайте на это внимание.
Именно только маркетинг. Следующее упражнение. Форму, да, принимаем как чимата и начинаем прыгающее движение. Сейчас нормальная голова? Окей? Don't do yoga. Just keep. Давайте попробуем. По ней. Туда, туда, обратно. Это очень простые упражнения, но они такие являются очень хорошими для подготовки к самому броску. Конечно же, самое важное, самый основной первый момент – это кудзуши, когда вы делаете, да, выведение из равновесия. И после этого это умение сохранять баланс и та сила, с которой вы можете подбивать вашего противника. Да, то есть, они очень взаимосвязаны. То есть баланс ваш, поэтому возможность хорошо делать подбив. Но очень большая просьба у него, да, то есть не начинать обучение этого приема с детишками, да, то есть, потому что он достаточно сложный и есть опасность получения травмы здесь, да, поэтому оно как бы для более продвинутых уже. То есть если вы тренируете вот именно такие упражнения, там, да, вот эти вот exercises, да, так называемые, то есть, их можно применять, то есть вы можете их готовить потихонечку, но не сразу давать начинающим иметь, ну, технику саму, сами приемы. Какой возраст? То есть здесь нету каких-то рекомендаций по возрасту, все зависит от подготовленности человека, от подготовленности детей. То есть если ребенок уже готов, вы должны сами чувствовать и понимать, что он физически готов, что у него есть понимание, что он хорошо может стоять, подготовительные упражнения все проделали, вы можете давать эту технику. То есть это все зависит от уровня подготовки. Обязательно вы должны помнить и напоминать им о том, чтобы они не ныряли вниз головы, да? Чтобы вот этого не было. Это очень строго за этим надо следить, так чтобы не было втыкания. То есть за наклоном, за тем, как они делают бросок, да? То есть, за этим должен тренер следить и обязательно это исправлять, если есть такая тенденция. Переходим. Также, да, как и вначале, мы становимся в треугольник, воображаем. Нога чуть-чуть за опорную уходит, да, за первую. Здесь сейчас посмотрите, да, что на согнутом колене вес тела, вес. Разворачивайте, да, когда вы стоите здесь, когда он выходит на носочке, вы разворачиваете свою голову в ту же сторону, куда смотрит голова противника. И делаете подписку.
И да, когда делаете мах, как мы делали в предыдущих подготовительных движениях, такой же делайте мах, но при этом следить за тем, чтобы голова ни в коем случае вниз не смотрела, не уходила. И давайте сейчас поделаем этот бросок. Пять раз учикоми и на пятый там или на шестой раз, да, поднимая, подбивая ноги и делаем бросочек. Давайте попробуем. Есть у вас какие-то вот вопросы там, да, что-то такое? Только по очереди, если есть. Здесь верхним захватом бросок. Сергей Владимирович, я знаю, что вы очень сильно всегда беспокоитесь насчет верхнего захвата. То же самое, он сказал то же самое. То есть все те же самые упражнения, просто рука чуть-чуть будет верхней работать, по-другому будет. То же самое, поведение, все остальное то же самое. Так тяжело делать. Поэтому... でも日本では子供たちには奥襟を持つことを禁止してます。それは奥襟を持つと力でこう頭を下げさせて、それでこう投げることができるからです。力の強い人、大きい人は頭を下げさせて足の跳ね上げる力だけで投げてしまいます。そうすると技術の進歩を。 Сейчас сначала то, что он сказал. Он сказал, что в Японии у детей запрещено брать верхний захват в соревнованиях. Почему? Потому что, говорит, те, кто посильнее, беря верхний захват, просто прижимают к себе. И после этого просто делают мах за счет силы, да, за счет того, что у них есть там, ну, преимущество физической силы, они подбрасывают, выигрывают, но при этом никакого технического прогресса с точки зрения понимания правильного и выполнения техники у них нет. То есть это такой тупиковый вариант исполнения. То есть пока сила есть, пока превосходишь по силам, у тебя он получается. Перестаешь, да, все, перестает получаться. Ну, то же самое, да, то есть о том, что очень много там, кто посильнее, сразу пытаются прибрать сюда и отсюда бросить только за счет силы. До 12 лет. После 12 джуни сайкара. После 12 можно брать. Но нельзя брать, на спине захват здесь. До 15 запрещено спину забирать. Это японцы борются в японское дзюдо. То есть захваты здесь за отвороты, за рукава. Поэтому, ну, конечно, говорит, на высоком уровне уже разрешены как бы все захваты, все можно делать, но очень важно, чтобы именно в детском возрасте правильные были захваты. Рукав, отворот. Это очень важно. Think about it, because in Russia, everywhere is a great bank. This is really good grip. It's not a wrong grip. But it costs a lot of energy. В России, да, подумайте об этом, да, сказал. Это в России очень много людей, которые, ну, борются с захватом за спину. Это хороший захват, это не то, что это неправильный захват. Но этот захват требует большой затраты энергии вашей. If you teach this kind of grip to one first day junior, he's in condition to do. Это очень легко, да, то есть вы можете научить его брать этот захват, и потом что-то из этого захвата, там, один-два дня, и он начнет что-то делать. Like this. Everyone can do also
out from judo, the driver, taxi driver. You say, do like this, and he's condition. Даже водитель такси сможет, вы сможете научить делать, если он возьмет так. But do this kind of exercise, open like this, it's really not easy. Но размять, это гораздо тяжелее. Again. Это нужно делать постоянно. But with this position, when we have straight hands like this, this costs really nothing. То есть, если вы стоите в этой позиции, да, когда у вас прямые руки, да, вы не тратите вообще никакой силы. Think about when you make gym and when you make piano, for example, these two exercises. In gym, when you are here, this is really easy moment, no? When arrive, it's easy, then become difficult, then this is the most difficult. Представьте, да, по поводу жима и тяги. То есть, какой момент у вас максимальный? То есть, когда вы берете жим, у вас здесь вообще вы не чувствуете никакого усилия, да, то есть вы стоите. Потом, постепенно сгибая руки, у вас усилие, да, увеличивается. If you're in condition to do 100 kilo like this, if you do just this, you can do 170. Under 70 kilo you can do this. Если у вас вы в силах сделать жим 100 килограмм, то вот на этом движении вы можете сделать 170. Conscious. Подержать. If you do the same with the row, если вы будете тягу делать, it's opposite. Это все наоборот. The first moment is the most difficult. Самый трудный момент это в самом начале. Then become easy. When you are here, it's easy. Потом здесь уже гораздо легче. In details, think about when you start to have a grip. This moment is really difficult and costs a lot of energy. Именно этот момент. To continue to try. Самый тяжелый. И вам когда нужно все время тянуть. Очень много затрат. In this case, it's really good grip, but you must use not. In a match, you can't do from the beginning until the end. Try to close off the time like this. Because after 3 minutes, you finish. Понятно, да, что в схватке, когда вы боретесь, если вы все время будете использовать только этот захват, то через 3 минуты вы потеряете все.